Больно за то, что Россия со, со своей головой, президенты Государственной Думы, приняли вот такие решения. Мне очень больно, потому что я сама родилась в России. Я русская, я живу тут, ровно, на Западной Украине, где они развеивают всякие мифы о несуществующих фашисток и бандеровцев, которых нет в принципе. И вот теперь Россия, родина моя, ведет меня убивать? Меня, русскую? У меня дети русские. Мы живем тут нормально, у нас тут в городе и русское культурное общество, и еврейское культурное общество, и, культу... и польское культурное общество. Мы мирно и прекрасно живем. Украина это очень свободная, красивая страна. Я сама россиянка. Но гражданка Украины, живу здесь уже 20 с лишним лет, родилась в Сибири. Не могу говорить без службы. Всех своих друзей, которые со мной связываются по скайпу. Я им стараюсь переадресовывать те э, сайты, на которых действительно транслируется не ложь а нормальная информация, адекватная, которая на сегодняшний день действительно существует в Украине. Никаких притеснений. Меня, как человека русскоязычного, который старается изучать язык той страны, в которой я живу, потому что жить в стране и не знать язык – это стыдно. Да, у меня не все получается в языке, но я стараюсь. И я считаю, если бы я жила в Германии, либо во Франции, я не требовала бы от своих сограждан изучить российский, потому что я видите, или не могу изучить их язык. Но никаких притеснений по языку не было. Нет, это все технология. Не верьте, ищите правду в интернете и будьте. Людьми адекватными, они не позволять манипулировать технологам, которые на это учились. Не верьте, что в Украине происходит какая-то чума. У нас нет чумы. У нас есть люди, которые хотят жить свободно, в нормальной стране. Не под всевозможными технологиями ни Путина, ни Януковича. Слава Богу, что он наконец... я врятует велетень великостью силы. Для спасіння, той кінь ненадійний і великістю сили своєї він не збереже самодіяльності всі разом на захист України, слава Україні! Дякую вам. Є ще одне оголошення. Там є дуже така цікава ініціатива київської клініки Борис. Вони прийняли рішення підготувати курси з підготовки всіх бажаючих бути медичними волонтерами. Тобто, бачите, те, що відбулось на майдані, вже є розуміння того, що повинні люди готуватися.